Привет, с вами снова я, Самурайчик И мы остановились на том, что я грохнулся в огромную пропасть Которая находится где-то там Где-то там Где-то там Опаньки Стой, иди сюда Че? Иди сюда Ты не загрешься на меня, если я тебя ударю? Спасибо, не забывайте. И сегодня мы снова играем в Майнкрафт на PlayStation 3 Edition. Я пока не знаю на какой версии, но на какой-то версии мы играем таки да? В конце концов. И мы остановились на том, что я грохнулся опять же в пропасть, повторюсь. Получилось не очень хорошо, я потом где-то две минуты мы то я мне грустно так я его взял взял и его. сестра и так получилось что мы начинаем все сначала жизнь с нового листа называется И я хочу дом себе вот тут в пещерке. Давайте сразу вырвем себе дом. Гравий легко ломается палкой. Вот так. О, все. Ну, все, сейчас я, короче, это здоровье, да? Вот сюда вот мы поставим наше чудо. И кирку сразу, сразу кирку. Давайте все-таки еще лопату скрафтим. Так, теперь мы с удовольствием завестись каменными инструментами. И не надо уже жалеть. Чего не хватает? Камня хватает. И я хочу сделать меч. Так, давайте же скрафтим наш меч. Так. Мы скрафтили меч. Ой, фак. Давайте убьем эту свинью киркой. Да ну ладно. Эй, шучу. Не, шучу. Ч мне доски в руках. Со Русские свиньи рулят! Я перелетела. Видно немножко не очень, да? Шоп мне уголь попался. Ну, думаю, это будет первое жилище, на, на, точнее, это будет жилище на первое время, да? Так, зачем я выходил на улицу? Водяковая запаховка. What the fuck? дом. Ты куда? Я первый тебя театр, ты делся. Вот еще досок сделаем. наконец-то. Я за что не люблю PlayStation 3 За то, что он как бы это сказать. Но то, что он без багов в инвентаре, а то бывает, знаете, <coughs> ну, заходишь, да, у тебя вот эти слоты, вот эти вот слоты. И бывает, что одинаково вот у меня каменный меч сейчас да? И это тот же самый, вот точно тот же самый меч вот в этом слоте, например, или вот в этом слоте, да? Так. Мне нужно мясо. И двери. Две двери. Сейчас Так. Теперь у нас есть защита для жилища. Тоже сюда. Еще стоять. Пичку. на свое место. Перед видео я убирался? И мой персонаж тут на... целую ночь стоял, да? И, по идее, должны были его зомби убить, но мобы, да? А вот нет, не убили. Живучие падают, как бы они сказали бы. Надо как-нибудь осветить вход ход. Так. мы получим у нас пока ничего такого нету особо так теперь давайте скрафтим пакела стоять и последний надо даже кусочек дерева и впакиваем Так. Для начала для начала точнее осветим фот. Потом сам дом. Вот так вот. Во! ну Просто там не домик. Все мы будем меня завидовать будут. Тихо. Так, думаю, тут но я снова у меня больше понадобится. Что-то вот тоже. Вот нет, вот все-таки есть. Баги в инвентаре. Вот и хорошо. Так, и чем же мы займемся? Давайте Копаем, что ли, немножко камни еще. Сделаем себе пару-тройку кирок. И лучше еще кирок сделать. Тоже. Все. О, Вот. И теперь какая-то пропасть Мне вообще не угрожать Потому что тут они и Точняк можно же потом пройти, да, ну да, найти эту штуку. Скопать там вход вниз, да, вход. И войти в вот эту пещеру. Там железо, я так понимаю, до да? О, еще, А если уголь, то значит рядом железо. Ломайся, уголек, ломайся. еще первого нету. Готовимся, готовимся, готовимся. Оп. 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 лопата говно полная. Еще шутка. Уже сломалась почти. Да и кирка не лучше. Все, сейчас последний удар сделаю. Нет, не последний не... удар. Ну, вот да, на этом сломалась. Я так и знаю. Не, не железо оказалось. У меня железо, я я мечтатель. 15 минут уже видео идет это такое, ну, да, ну ладненько, ну ладненько. Ну все, мне не попалось железо, тогда мы заканчиваем, раз уж что то пошло. Заканчиваем. Итак, с вами был, Стойте. вот все. с вами был самурайчик. Мы играли в Minecraft PlayStation 3 Edition. Это были леса джунгловые похождения. Всем пока!